начинается так, друзья. Начинается так. Встаем. Утро. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ура! Утро такое, с яичницы начинается, все круто. Нормально погода? Как спалось, Викторович, Серега, Леха? Хорошо спалось. Very good. Very good. Хорошо, это как это? Мягко сказано, да? Замечательно. Я просто, блин, закрыл глаза и открыл глаза. Так, ну все, друзья, погнали. Пробуем завести мотособаку. Ночь постояла. Живцы не замерзли. Посмотрим, что у нас тут. Ого, что-то тянет, друзья. Тянет. Вроде нормально. Может быть, даже не окунь. Да, друзья, скорее всего, здесь не окунь. Здесь что-то хорошее. Здесь что-то хорошее, друзья, сидит. Либо здоровый окунь, либо щучка. Вот это да. Первая жерлица. О, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 друзья. Что-то хорошее тут. Уху-ху-ху-ху. Офигеть! Вот этого я ждал. Вот ради этого стоит ехать на рыбалку, друзья. Это просто бомба. Там что-то хорошее сидит. По-любому щукарь. Ух, разматывает. Ай ты сладкая, давай иди сюда. Иди сюда, сейчас я тебя потихонечку заведу, потихонечку. О, так, главное края не обрезать. Главное края не обрезать. Блин, как я хочу ее взять. Крупная щука должна быть. Ох, она вообще рвет. Она просто рвет. Офигеть. Офигеть. Тихо, тихо. О, тихо, тихо. Тихо. Блин. Ух! Куда ты погнала? Так, ладно, замучаем сейчас. Сейчас она устанет. И мы ее заведем. Блин. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Может быть, она и небольшая. Хотя нет, она большая, друзья. Она большая. Ну, блин, по-любому килограмма 2, может, больше. Я не знаю, короче, блин. Я в этом сезоне еще щуку на жерлице не ловил. Ух ты, блин. Куда ты? Ух. Скорее всего, крупная, друзья. Скорее всего, крупная, потому что завести я ее не могу. Она как-то боком. База на связи, Серег, слышишь меня? Слышу, хорошо, как обстановка. Борюсь с щукарем, крупная щука, пытаюсь вытащить. Прям вот сейчас вот прям держу ее, она меня прям тащит. Сейчас вытащу, наверное, а может нет. Ну, блин, я постараюсь, мужики. Красава. Давай. Тихо. Ой-ой-ой. Так. Блин, багра с собой у меня нету, друзья. Багорика нету. А она практически за край у меня держится.
Вот так вот, друзья. О, вот она, друзья, вот она, щука. Братаны, первая добыта. Трешечка. А дущи по-любому. Вот, друзья, смотрите, какого окуня поймал. На жиличку только что. Да, ставлю на живца, сразу вот клюют вот такие вот красавцы. Офигенно. Живец, вот такой чебачок. Сейчас давайте попробуем в прямом эфире все это сделать, чтобы вы тоже посмотрели. Так вот, чебачка ставлю, кидаю его, пытаюсь поймать живца. Окуня хочу зарядить. И клюют вот такие вот классные окушарики. Прям вот уже видно, что бьет. Сейчас она должна сработать. Прям видно удары, она трясется. Вам, возможно, и видно. Смотрите, смотрите, смотрите. Сейчас еще раз дернем посильнее. Бах, смотрите. И пошла, пошла, пошла. Сейчас будем подсекать вместе с вами. Ага. И стоит, да? Оп, подсек. И вот такой вот окунь, друзья, смотрите. На жерличку. Так. И мы с вами достанем нашего малька и попробуем поймать еще одного. Такой вот отличный окунь. Отличный окунек. Оп. Заряжаем. Отправляем. Опускаем чуть-чуть. И... Ох, смотри, сразу. Сразу, друзья, видели? Ну, вообще жесть. Вообще сразу просто бьет. Прикольно. Смотрите, смотрите, смотрите. Уже шевелится. Бах, есть. Дынц. Вот это нормально. Офигенно. Просто даже удочки не надо. Бедный малек. Иху! Вот это утро, вот это рыбалка, друзья. Трешку поймал, окуней надолбил. Что еще для жизни надо? Ну, штук 10 окуней поймал уже сегодня. На уху наловил, в общем, блин. А больше-то и оно и не надо. Мы сюда приехали не за рыбой, а за вот такими вот эмоциями офигенными. Сгонял за водой, друзья. Мужики еще рыбачат. Все, такая у нас вот дверь, очень удобная. Прикольная, кстати, легенькая. Она отдельно отстегивается. Быстро разбирается, устанавливается. На липучках она. Так, водичку набрал. Смотрите, какая вода, друзья, офигенная. Это вот такая вот вода на озере. Прозрачная. Прям, блин, Бонаква отдыхает. Сейчас будем делать обедик. Племя папуасов прибыло. Здравствуйте. Ну чё, как вы там? Дорогие подписчики. Ну, слабовато. Мы там. Слабовато. Чё, как обстановка-то вообще? Ну, клюет, но слабо. Серега по рации говорил, что что-то вообще, да? Ну, Не как вчера. по щуке вообще ни одной. По щуке пока никак. Что, покажи щуку. А, ну вот палатку открой, палатки. Верил и сразу щукарь, а потом остальные там. Ну, вот я говорю. Серега тоже такую же вытащил. Да? Ну, это шкарука который. Ага. Блин, так приятно, я с ним прям поборолся, вообще офигенно. На окуня взяла. Да.
что, по всему озеру, туда-сюда и нифига, Вообще, да? мы поставили 10 же лис. На 10 на брата. У тебя 10 стоит, у Ну. Лехи 10, у Виты еще и у меня. Ну, У всех стоит по 10. Сработок еще не было. офигеть. Окунь сегодня не ловится вообще. Блин, а там вообще Мы шпарит. поймали, ну, десяток. Ну, не считая того, что мы живца ловили. А, Ну, чтобы поставить жилиц. ну, Жилицы поставили, как бы, все. И больше все, ничего не можем поймать. Мы уехали сюда, под берег. Мы заехали на мыс. Мы заехали на губу туда. Уехали к речке, бесполезно. Нигде окунь. капец. Ну смотри, что, да? Дует как. Дует, и погода меняется. Ладно, что, давайте к столу. Фу. Все, друзья, доехали до места. Доехали, это, грубо говоря, долетели, блин. Ямаха, конечно, эта техника вообще огонь. Викинг 540. Офигенная техника, конечно. После моей собачки, конечно, да. Так, ладно, мы приехали на место. Подкрадываемся. Вот наши друзья вот здесь попали в беду. Благо, что сами выбрались, все нормально. Нам предстоит сейчас достать ихние санки. Нам сказали, что здесь очень тонкий лед, прям аккуратно, ребята, говорит, подходите. Сейчас будем пробовать. Сколько прошло уже? Неделя, да? Мне кажется, тут уже все жестко замерзло. Мерзнет, да? Ну, сейчас будем отдалбливать. Взяли с собой пилу. Постараемся достать. Да тут капец вообще все. Спайдермен, ты на помощь, ура! Ну что, друзья, подъехали мы на очередную нашу точку. Есть у нас сработочка. Сейчас Алексей проверит, что там у нас. Вроде как размотана полностью вся жерличка. О, еще мотает даже, да? Ну что, по ощущениям, что-то есть, да? Небольшая, да? Опа-на! Вот она есть, красавица. Ну что, держи пятюню. Обловились наконец-то, Да. Василий Игоревич? Есть она? Да. О! Ё-моё! Пешня ушла. Да ладно. Коршун на связи. Пельмень, ответьте. Ну чё вы, как у вас дела-то? Поймали что-нибудь? Друзья, просто вообще жесть. Блин, долбил, короче, пешня вылетела. И прям улетела туда, под воду. И самый прикол в том, что... Вот она! Вода прозрачная, повезло. Вода прозрачная, да, посмотрели, она воткнулась, друзья. Я ее как долбанул, она, короче, и воткнулась. Вот, пришлось раздеться, но в итоге вот она, родимая, достали. Блин, капец. Не, она хорошая. Я вообще не ожидал, что она вылетит. Она по шубинке прям расколесила. Сейчас разделся, всю руку засунул, но достал. Блин, капец вообще. Ладно, достаем дальше сами.
Разбурили мы еще один квадратик, поставили жерлички, только поставили десяточку, и у нас уже сработочка. Алексей тянет. Что-то есть, да? Ну, небольшой. Небольшое, но есть. Сопротивляется. Вот он момент истины. Опа-на! Грей, дай папу! Ну что, друзья, рыбалка наша продолжается. Окунишки клюют. Время, да, уже? Ну да, время 4 часа вечера. Вечерний клев. В принципе, поставили мы 10 жерлиц уже. Зарядили. Посмотрим. Либо сегодня к вечеру, либо завтра к утру, что у нас будет. О, и кудза где-то завелась. Сейчас приедет еще товарищ. Ну, гоняем. Что-то не хочет, да, пока брать? Здесь вообще что-то, ага. Игнорит. Погодка, конечно, сегодня тоже очень замечательная. Не сильно морозно. Вот, Алексей у нас обловился в очередной раз. Оп, прямо с места событий. Прямо с места событий. Что, давай, Грей, оценим. Ну, такие. Грамм 200-250 окунишки. Жерлички пока молчат у нас. Ну, ладно. Мы не торопимся. Время есть. Вот. Живец. Домой, конечно, отпускаем. Вечеруем, друзья. Время где-то часов 5. Темно. Викторович пошел дрова колоть. Я остался по кухне. У нас сегодня будет, смотрите, один большой пельмень. Взяли с собой пельмени. Короче, они у нас растаяли, слиплись. Вот. Сейчас думаю, короче, их сварить, потом обжарить, залить яичками, яйца 3 туда, и сырком еще сверху. Вот такой у нас мощный ужин будет. Мужики за дровами поехали. Все круто. День второй, вечер. Завтра будет продолжение. Посмотрим, что там по жерлицам. Все, поиграли в козла. Пацаны проиграли. Проиграли на фанту. Погнали смотреть. Погнали, что будет. Гречик, здорово. Что-то пацаны корыто таскают среди ночи. Странно очень. Они за дровами, наверное, Куда мы за рыбой? Вы вообще синхронно сделали, я тебе говорю. Просто как в армейке. Раз, два, раз, два.
Ой. Команда. Мы. Команда. Так, вы за рыбой, да? И Грей, смотри, тоже лапу дает. Все за рыбой. Он тоже лапу дает. Тоже за рыбой. Красава, ну, прикольно. Че, пацаны, нормально клюет? Не, клюет или нет? Нормально все? Нормально, говорю, все?